Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас. В ефірі Дніпропетровського державного, як завжди, у цей час інтерв'ю актуально. Протистояння на Донбасі триває майже рік. І досі достеменно невідомо, скільки життів забрали бої. Точні втрати українських військових нині теж встановити неможливо. Постійно триває копітка робота з ідентифікації загиблих. І саме про це піде мова сьогодні у нашій програмі. Отже, я представляю гостей у студії. Це Ірина Федорчук, директор департаменту взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації та Вікторії. Торія Жулінова, заступник начальника відділу слідчого управління головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Я рада вітати вас сьогодні у нашій студії. Отже, перше питання до вас, пані Ірино, яким чином організований процес ідентифікації загиблих у зоні проведення антитерористичної операції. В сентябрі минулого року ми столкнулися з проблемою проведення ідентифікації тіл погібших, які були доставлені з зони проведення АТО. Необходимо было создание единой базы ДНК-профилей погибших и родственников погибших, в связи с тем, что у нас не было информации, из каких военных подразделений погибшие доставлялись к нам, где они проживают, откуда родом и с кем из родственников проводить сравнительный анализ для того, чтобы установить личности погибших. Было проведено ряд межведомственных совещаний руководством Днепропетровской облгосадминистрации. Был разработан алгоритм совместных действий, предложения были переданы в администрацию президента. И вы знаете о том, что с 1 октября у нас работает единая база данных ДНК профилей погибших и родственников погибших. Работают горячие телефонные линии в каждом областном управлении милиции, рабочие группы. Было принято решение о том, что биологические материалы от погибших направляются в Запорожье, после чего вносятся ДНК-профиль в единую базу данных, и туда же поступают анализы от родственников погибших. В результате сравнительного анализа мы уже имеем определенные результаты по установлению личности тех погибших, которых визуально опознать было невозможно. Я еще хочу добавить о том, что вы знаете, у нас 136 захоронений, временно неустановленных военнослужащих было произведено произведено в городе днепропетровске в этом году еще 10 погибших были захоронены и э, по результатам мы уже имеем определенное количество тех личностей которых были установлены и уже принято решение родственниками о перезахоронении этих погибших в разные абсолютно разные уголки нашей украины про цифры сегодня мы можем говорить сколько всего было описано по данным Областного бюро судебно-медицинской экспертизы Днепропетровской области с начала проведения антитеррористической операции в морги Днепропетровска поступило более 500 погибших военнослужащих. Из них на сегодня у нас захоронено на Краснопольском кладбище 146 ⁇ это временно неустановленных бойцов. По данным сравнительной экспертизы, 20 погибших, лічності установлені із них 16 вже осуществлено перезахоронение по желанию родственников в места, там, де они проживають. Я хочу сказати, що у нас є відеозапитання від наших глядачів від мешканців Дніпропетровська. Будь ласка, давайте послухаємо перше питання до відкритого мікрофону. куда нужно обращаться, чтобы провести идентификацию погибшего. Ласка, пани Виктория. идентификации погибшего необходимо обратиться. Это город Днепропетровск, улица Поле 1, четвертый этаж, кабинет 4. У нас тоже работает горячая линия. С 1 октября мы в Следственном управлении Днепропетровской области создали эту группу, и вот с этого момента она сработает. Кто имеет право звертаться до идентификации тела? По идентификации тела имеют право обращаться родственники, это то есть прямые родственники, это родители и дети. По ним проводится э, генетико-молекулярная экспертиза по идентификации тела. Сколько таких звернений с надходящего дня? Насколько это на, масштабная работа? На, на сегодняшний день по факту без вести пропавшему у нас обратились 136 человек. Вот из них по ДНК-экспертизе мы на сегодняшний день установили 35 человек. Это те, которые и у нас захоронены в городе Днепропетровске, и те, которые захоронены и в Запорожье, и находятся также и в моргах Запорожья, и в моргах Днепропетровска. А так, будь ласка, у нас есть наступное видеозапитание. Как производится идентификация неопознанных погибших? Идентификация неопознанных погибших проводится таким образом. Сначала обращаются к нам, мы вносим материал в единый реестр досудовых расследований. После этого по постановлению прокурора выносится постановление об изъятии биологического образца. И на улице Короленко-4, это научно-исследовательский центр Днепропетровской области, отбирается букальный эпителий у родственников. Это непосредственно с полости рта-слюна сколько приблизно триває ось все вся, эта процедура? До проведения генетико-молекулярной экспертизы проводится ну, примерно три недели. Какие документы еще, або, возможно, что еще треба надавать, чтобы провести идентификацию тела загиблого? Ну, это подтверждающая личность, это, то есть личность, это паспорт и подтверждающее родство непосредственно с безвести пропавшим. А, скажите, пожалуйста, пані Виктория, От є така інформація, що навіть родичі загиблих до останнього не звертаються, аби проводити ідентифікацію, бо до останнього мають надію, що їх рідний він не загинув, а можливо десь у полоні, чи поки що можливо навіть на полі бою да, є така день, проблема. Да, на сьогоднішній день є нікоти такі ситуації, де родственники відказуються здавати біологічні образці. Ну, так как верят, что их сын или отец еще жив или находится в плену. Панирына, вам есть еще даты, еще до этих пытаний? Да, если можно. Я хочу сказать, что, к сожалению, война еще не окончена, и к нам поступают, продолжают поступать погибшие. Только в этом году 100, 164 погибших доставлено в Морге Днепропетровской области. Я хочу сказать о том, что у нас четкое взаимодействие и координация и с службами, с правоохранительными, с органами СМЭ, с, нашими, с нашим управлением юстиции, горы с полком. То есть отработан четкий алгоритм взаимодействия по документальному оформлению, как тех, которые, которые личности установлены визуальному опознанию подлежат, так и те, когда мы уже в результате ДНК экспертизы устанавливаем личности для того, чтобы выдать документы и предоставить возможность перезахоронения. Поэтому вся информация по идентификации, все эти алгоритмы, которые я сейчас проговорила, они все находятся на сайте облгосадминистрации в разделе «Идентификация». Поэтому, пожалуйста, обращайтесь на сайт, обращайтесь к Жилино Виктория Викторовна, ко мне непосредственно. Все разъяснения мы дадим, работаем в тесном контакте как с правоохранительными органами, так и с нашими военнослужащими, оперативное командование «Пивдень», областной военкомат. И держим связь, конечно, со всеми этими организациями по Украине. Кто обращается, всегда даем разъяснения и оказываем помощь. Вся информация есть, так? так. Но у нас, тем не Я есть еще дают до открытого микрофона. Будь ласка. Какой биоматериал берется для того, чтобы провести идентификацию? Будь ласка. Биоматериал отбирается это буквально эпитель из полости рта у родственников. У погибшего также отбирается биоматериал, как бы так, и наступное запитание у нас есть. Давайте послухаем. Где хранится биоматериал погибших для идентификации? И в, как, в течение какого времени он сохраняется? Он хранится в холодильных камерах при минус 32 градусах температуры. И как бы он сохраняется довольно долго. Так, і ще давайте поговоримо про те, пані Ірино, ви сказали, що йде повна взаємодія так, так. між да. всіма. Да. Скажіть, будь ласка, от щодо волонтерів, чи є з ними якась співпраця? Так, да, дійсно, У нас по вивозу тіл із зони проведення АТО займаються этим как Міністерство оборони, существует специальный проект гражданского военного сотрудничества. они привлекают волонтерские группы, которые помогают в вывозе тел погибших из зоны проведения АТО непосредственно уже на нашу территорию, сюда к нам. Так есть у нас офицерский корпус, вы тоже об этом знаете, он также принимает участие как при обмене пленными, так и при вывозе тел погибших. Также знаете о том, что значительное количество погибших еще находится в зоне проведения АТО, которых необходимо вывозить. Как на территории, которая контролируется властями Украины, так и на территории ДНР и ЛНР. И сейчас перед нами стоит такая работа совместно заниматься в первую очередь доставкой тел сюда и дальнейшее это уголовные дела, про которые рассказывает, рассказывала Виктория, а также выдача их родственникам. А в случае, если это тело не установлено и не может быть визуально опознанным, то тогда отбор анализов, поиск родственников и внесение в единую базу данных ДНК и дальнейшая уже выдача тел. В том, потом... в том случае, если у нас не будет информации о родственниках погибших и э, предварительно не будет информации о совпадениях по данному телу, либо останки тел, После отбора, анализов и проведения всех необходимых следственных действий, такие тела с разрешения прокурора у нас принимается решение о захоронениях. Захоронение происходит у нас на краснопольском кладбище, это временное захоронение до установления личности погибших. После того, когда будет установлена личность, родственники примут решение либо оставлять их на нашей, на нашей аллее погибших в зоне проведения аТО, либо они передаются родственникам для захоронения по их месту жительства. Также, если я еще хочу добавить, у нас как в Днепропетровск, в Днепропетровск поступают погибшие, так и в Запорожье. В Запорожье это в основном те, которые после Лавайского котла, э, Саур, Могила и другие горячие точки, которые были, это в основном не установленные. Эти погибшие у нас поступают в Запорожье. Хранятся там. В Запорожье вы знаете, было 54 захоронения. И пока решения о захоронении не принимаются, потому что сейчас база наполняется. Основная задача – это обращаемся к родственникам погибших еще раз погибших либо пропавших без вести для того, чтобы они обращались в правоохранительные органы, сдавали анализы, по крайней мере хотя бы чтобы исключить самое худшее. А если не дай бог, то тогда мы будем понимать, что где находится тело. У нас эта информация вся есть. Сегодняшний вот так. день еще поступают такие заявления по факту без вести пропавших, еще тех без вести, которые пропали у нас в августе месяце. То есть заявления поступают каждый день по этим фактам. То есть родственники продолжают искать своих родственников. Ви сказали, пані Ірино, що були вже перепахування, так. А в тому випадку, якщо особа солдата так і залишиться непізнаною, якщо не вдасться знайти його рідних та близьких? Він так Тут да, ми нічого не зможемо зробити. Ми розуміємо, що погибші... у нас були випадки, коли е, взагалі не було родственників у погибшого. И тогда экспертиза проводилась, я знаю, там по третьей линии, бабушку, у бабушки брали анализ. Но есть такие, у которых бойцов нет родственников, а есть и такие, у которых погибли, в том же Донецкой области все. И такие случаи тоже могут быть. Если не будет никаких заявлений ни от кого, не будет никакой информации, то они так и останутся неизвестными. Работа тривает только с идентификацией тел загиблих военных. а как еще до мирных жителей? Я хочу сказать, что те, погибшие, которые доставляются в морг Днепропетровской области, и те, которые уже захоронены, как неустанов... не установленные, мы не знаем, кто это. это. Вы знаете о том, что в зоне проведения АТО принимают участие как подразделения вооруженных сил Украины, так и подразделения МВД, нацгвардии, добровольческих батальонов, батальона территориальной обороны, подразделения милиции, Днепр, Донбасс, Шахтерских, много. Также те, которые не вошли в данную организации добровольческие батальоны, просто добровольцы. Поэтому по мирным жителям такая же процедура. Аналогично у нас нет разделения военнослужащий, ты либо милиционер, либо мирный житель. Абсолютно одна процедура по установлению личности для всех граждан Украины и не только граждан Украины. То, -то есть обратиться вы рекомендуете всем? Да, да, обращаться всем в органы милиции, сдавать анализы проводить идентификацию и устанавливать место захоронения, либо место хранения временное погибших. Я дякую сьогодні за те, що прийшли, надали нам інформацію, дали відповіді на наші запитання. Запитання наших глядачів, мешканців Дніпропетровська. Я нагадую всім, хто нас дивився, що це було інтерв'ю актуально. І сьогодні гостями студії були Ірина Федорчук, директор департаменту взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборонної роботи обласної державної адміністрації, та Вікторія Жулінова, заступник начальника відділу слідчого управління головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Это це було інтерв'ю «Актуально на все добре». Побачимось.